1989 году на песню «Без слов» был снят клип. Съемку ролика организовала и провела популярная телепередача 80-х «Взгляд». По сути, телевизионщики снимали студийное выступление кино, намереваясь сделать ряд сюжетов о группе, где в перерывах между песнями Виктор Цой давал интервью. Учитывая особенности телевидения, съемка проходила под фонограмму. В качестве звуковой дорожки ролика использована студийная версия песни. Сегодня фрагменты съемки «Взгляда» расцениваются как полноценные видеоклипы.